Двойная радость. Состоялось официальное открытие комнат психологической разгрузки в школах республики. Это уникальное место, которое способно повлиять на здоровье педагогов, заявляют в профсоюзе. Рубрика «Учитель пред именем твоим» посвящена сельскому педагогу Лейле Муцаговой, учителю начальных классов средней общеобразовательной школы села Шарой. В рубрике «Профответ» профсоюзные юристы ответят на любой вопрос в сфере охраны труда, социального блока, пенсионного обеспечения и на другие вопросы. По сложившейся доброй традиции проводить встречи в Доме профсоюзов состоялось знакомство с известными исполнителями и композиторами республики. Профсоюз продолжает работу по повышению квалификации своих представителей. Очередные семинары прошли для профсоюзных активистов на базе санатория Серноводск-Кавказский. В сентябре открылись двери школ как новых, так и старых, но в селе Побединское состоялось двойное открытие. Помимо официального открытия нового здания средней общеобразовательной школы села, открыта еще одна комната психологической разгрузки. Это одно из 11 общеобразовательных организаций республики, которые благодаря заботе главы Чеченской республики Рамзана Кадырова к началу учебного года получили в подарок новые школьные корпуса. В открытии приняли участие министр образования и науки Чеченской республики Исмаил Байханов, министр строительства и жилищно-коммунального хозяйства Муслим Зайпулаев, председатель Республиканской организации профсоюза образования Хизри Герзелиев, глава Грузинского района Бекхан Хасиев. Специально подобрано все необходимое оборудование для того, чтобы учитель смог прийти и получить настоящий полноценный сеанс релаксационных упражнений. Ну вот у нас есть музыкальная терапия со звуками, шумами моря, леса, природы. Также подобрана ароматерапия, разные масла. Потолок, да. И еще вот в отличие от другой комнаты, которая была открыта в 2016 году, здесь еще есть специальный стол для песочной терапии, где учитель может прийти, порисовать. Директор школы сердечно поблагодарила гостей и строителей за новое прекрасное здание на 820 ученических мест, где с радостью и настроением начнут учебные занятия и учащиеся, и педагоги. Приуроченное к торжеству состоялось и официальное открытие комнаты психологической разгрузки, которую на безвозмездной основе педагогическому коллективу данной школы подарил профсоюз образования. Хочу одно слово добавить, что эту комнату совместно с Министерством образования мы подарили администрации этой школы и профсоюзной организации. Это дарственная ваша собственность. Можете пользоваться. Самое главное, чтобы учитель постарается, пожалуйста, чтобы он проходил здесь. У вас базовая школа, здесь бывает все районных семинаров вы проводите. Обязательно не жалейте и для тех учителей, которые в районе есть, к сожалению, она одна у вас, так, и чтобы они здесь тоже могли получить полноценное здоровье. Как сказал Хизир Магомедович, это вторая комната психологической разгрузки, которую профсоюз открыл в общеобразовательных учреждениях республики. Первая комната была оборудована в городской школе номер 60. До конца текущего года, объявленного профсоюзом Годом охраны труда, планируется открытие еще комнат психологической разгрузки. Очень приятным сюрпризом сегодня мы получили от Республиканского Совета профсоюза по образованию кабинет релаксации для учителей. Мы часто говорим дети. К сожалению, мы не всегда не можем должное внимание уделить нашим коллегам. Вот сегодня в этой школе это коллектив заслуживает. Мы увидели кабинет релаксации именно для учителей. То есть одновременно 16 или 17 учителей могут зайти в комнату или во время перемены, или после уроков отдохнуть, послушать музыку, наверное, побывать, скажем так, виртуально на море или где-то в глубоком лесу. То есть это очень важно, потому что все-таки мы видим, что от коллектива, именно от педагогов зависит, как вообще какое будет будущее нашей республики. Комната психологической разгрузки является уникальным местом, которое способно повлиять на психологическое и физиологическое состояние человека. Ведь напряженные ситуации на работе, отдельные трудности взаимодействия с учениками, родителями приводят к истощению эмоциональных ресурсов педагога. Используя различные методики проведения тренингов, психолог школы качественно проводит работу с учителями, которые после уроков или во время перемены посещают кабинет для релаксации. Мы, конечно, ждали открытия нашей новой школы, но такого подарка мы о нем и не думали. Мы искренне благодарны такому подарку. Нам эта комната очень нравится. Здесь, войдя в нее, у нас самый
приятные такие ощущения. Мы понимаем, что после нашей работы каждый преподаватель, каждый учитель может зайти в эту комнату, чтобы отдохнуть, немного расслабиться, как-то побыть в таком пространстве. Войдя в эту комнату, мы сразу обратили внимание на каждый уголок в релаксационной комнате, да, и нам понравилась особенно песочная терапия, ароматерапия, а также вот эти вот дорожки. И нам хотелось еще и еще раз пройти по ним, потому что нам, учителям, это очень необходимо, так как мы целый день даем уроки, и для нас это очень полезно. Следом в конце сентября на базе гимназии номер 12 города Грозный состоялось официальное открытие комнаты психологической разгрузки. После разрезания красной ленты состоялось ознакомление участников торжества с назначением и содержанием комнаты психологической разгрузки. Интерактивная доска, на которой вот воспроизводится через компьютер, воспроизводятся разные картинки. Вот, допустим, здесь сейчас Вселенная. И сочетание этих картинок и музыки тоже позволяет вот такой своего рода релакс проходит. В отличие от других комнат, у нас здесь есть сухой бассейн. Детей много. Да, ну вот это специально для учителей у нас так подобрано, чтобы, да. То есть эти шарики, они вот, можно садиться туда, они не ломаются, с ними ничего не происходит. На каждом кресле у нас есть такие специальные подушки, подушечки с песком. Они для того, чтобы можно было как бы разработать моторику рук немного. Это аквалампа. Да, вот это вот, да, она идет, постоянно меняется подсветка. Вот здесь, как вы видите, рыбки плавают. Ну и пузырьки. Пузырьковый эффект позволяет участнику тренинга, наблюдая за каждыми пузырьками, происходит тоже такой массаж для глаз. Гимназия номер 12 – одно из лучших общеобразовательных учебных заведений Грозного, которое как гимназия функционирует с 2006 года. Как сказал директор, уже несколько лет показатели по сдаче выпускниками гимназии и единого государственного экзамена и основного государственного экзамена составляет 100%. Большее число выпускников ежегодно поступает в высшие и средние специальные учебные заведения республики и за пределами. В коллективе трудится более 40 молодых педагогов, многие из которых являются выпускниками данной гимназии. Мы решили сюда приглашать детей гиперактивных, тех детей ОВЗшников, дети, которые остались без отца при исполнении погибли. Такие у нас 37 детей. То есть, мы знаете, хотя я понимаю, для педагогов, но есть время, отведенное и для детей. Может, дети тоже не нуждаются в отдыхе. Как вы видите, у нас игровые зоны есть в классных кабинетах, но накопляемость детей большая, и есть дети, которым нужны индивидуальные занятия. Помимо кабинета психолога, мы в кабинет релаксацию их будем приглашать по графику, чтобы ребенок мог отдохнуть дополнительно и получить консультацию от педагога, психолога или социального педагога. Потому что я, конечно, благодарна вам, благодарна профсоюзной организации полностью в вашем лице за то, что именно нашей гимназии вы решили выделить это оборудование, предоставить. Комната размещена в просторном помещении, где созданы уют и условия для одновременного отдыха 15 учителей. Музыкальная терапия со звуками шума падающей воды, ароматерапия, массажные дорожки, сухой душ и бассейн, аквалампа и другое. Как сказал Хизер Герзелиев, актуальность данного вида разгрузки учителя обусловлена тем, что психологическое выгорание – частая проблема педагогов. Она проявляется нарастающим эмоциональным истощением, которое ведет и к личностному дискомфорту у специалистов, и к снижению результативности труда. Поэтому проведение с педагогами, психологами образовательных учреждений соответствующих занятий Рейссовет считает необходимым. Есть решение президиума, вот это все оборудование, которое мы привезли, мы в дар даем школе, вот профсоюзной организации, администрации, вот для использования, для вот так. Мы постановление вам обязательно отдадим, чтобы оно у вас так официально чисто это дарственное, так сказать, Комната психологической разгрузки оснащена специальным оборудованием, благотворно воздействующим на нервную систему посредством света, звука и изображения. Вы знаете, это очень хорошо, что у нас есть кабинет психологической разгрузки.
Он оснащен новейшей технологией. Очень удобные кресла, очень приятная музыка, такой приглушенный свет. Здесь человек может отдохнуть, расслабиться, укрепить свою силу воли. Мне очень нравится. Огромное спасибо, кто нам предоставил такую возможность, такую радость. Мне кажется, это пойдет на пользу нашим учителям. هرتا كابينيت هينسكيلا حيلين كابينيت وخوقتوها ملخ حيغر غوتو وغي تا خلش اوروكير اربعة تا خلش قاستم يوقي دون يوقي تا نيس فيلسنا دوتوش تا ادمن صدا سين برختولوش ميتيكو هر كابينيت حيلين دو قانيا تا خوقتوها تا مؤمن خلشي مقانيالشي قچودوغي واخوشي صداعي Актуальность данной работы обусловлена тем, что психологическое выгорание – частая проблема педагогов. Она проявляется нарастающим эмоциональным истощением, которое ведет и к личностному дискомфорту у специалистов, и к серьезному снижению эффективности труда. Это у нас стол для песочной терапии. Данный стол, здесь специально подобранный, есть компонентный песок, да, разных цветов, для того, чтобы учитель мог проводить такую своего рода рисование песком. Стол с подсветками, меняются подсветки у нас, вот есть зеленая подсветка, синяя, разные цвета с разными подсветками. Вполне возможно, просто аккуратно можно взять, рисовать. Это успокаивает, позволяет развивать моторику рук, такой некий массаж именно для рук проходит в момент того, когда вот учитель занимается именно под руководством психолога, когда учитель проводит такую работу. Основные задачи кабинета – это повышение продуктивности и работоспособности сотрудников, предупреждение и устранение последствий стрессовых воздействий после эмоциональных перегрузок, профилактика профессиональных заболеваний. Далее у нас вот специально подобранные кресла для индивидуальной работы, его можно использовать. Также это кресла можно использовать для групповой работы. Кресло куб-трансформер называется. Да, оно очень удобное чем? Чтобы освободить полностью пространство для проведения тренинга, допустим, с моментами игровой терапии. Можно просто аккуратно сложить это кресло, и оно становится таким кубом, и просто сложив все кресла, можно освободить пространство для проведения игровой терапии. Далее у нас вот еще специально подобрано, это у нас идет эфирная лампа. Это для ароматерапии. Специально подобранные расслабляющие масла вот, с разными, допустим, запахами. Это запах бергамота, у нас есть лаванды. В нашей стране немного школ с подобным уголком отдыха, но опыт говорит о том, что результат не заставляет себя долго ждать. Этот душ предназначен для того, чтобы каждый по желанию мог зайти. Он очень удобно для того, чтобы учитель, который ведет несколько уроков в открытом пространстве, ему, чтобы в последующем он, зайдя сюда, мог немного прикрыться и оказаться вот в этом таком закрытом для себя пространстве. Да. Также у нас специально были подобраны 2 массажные дорожки. Дорожки, они с разными наполнителями, которые позволяют, каждый наполнитель производит свой эффект для ног. То есть такой приятный массаж получается для стоп, да, и вот можно попробовать разными наполнителями. Здесь вот есть и горошек, и зерна. Повышается концентрация внимания, снижается количество ошибок при выполнении работы, повышается мотивация персонала. Сокращение текучести кадров, а значит предотвращение потерь квалифицированных работников. Один из интересных таких моментов, который сразу бросается в глаза, это вот небо. Это у нас потолок с небом. Профсоюзы и дальше намерены активно работать в этом направлении. Скоро подобные кабинеты откроются и в других школах нашей республики. Профсоюз продолжает работу по повышению квалификации своих представителей. Очередные семинары проходили для профсоюзных активистов первичных профсоюзных организаций образовательных учреждений республики на базе санатория Серноводск-Кавказский. А если точнее, здесь проходил семинар по обучению председателей, заместителей председателей координационных советов, уполномоченных по информационной работе. Более насыщенным и интересным по содержанию выступлений был второй день семинарских занятий.
О роли председателя и заместителя председателя Координационного совета в организации обеспечения гласности профсоюзной деятельности в ходе своего выступления изложил заместитель заведующего организационно-информационным отделом Адам Висаитов. Он наглядно продемонстрировал информационный ресурс Риссовета профсоюза, как и информационный вестник, журнал «Резонанс», рассылка «Дайджест» для первичных профсоюзных организаций, новости в профсоюзе и образовании. Провел мастер-класс, как пользоваться приложением к мобильному телефону Риссовет Инфо. В рамках нашего трехдневного обучающего семинара мы будем учить наших председателей, заместителей председателей Координационных советов, как планировать работу, как использовать информационные технологии в их деятельности. Значит, сегодня мы показали им, как создавать базу информационную членов Координационного совета. С интересом участниками семинара было воспринято выступление блогера, кандидата юридических наук Раины Алиевой на тему «Блогер как профессиональное развитие» или «Хобби педагога», где ею были изложены возможности и роль блогера в обеспечении рекламной информации. Приведены примеры, как учитель в своей профессиональной деятельности может воспользоваться данным информационным ресурсом. Аудитория собралась отзывчивая, слушали внимательно. Я себя ощущала, как будто я заново вернулась в свое педагогическое прошлое. И мне понравилась обратная связь, то, как задавали вопросы. Видно, что тема ведения блога, своих страниц в соцсетях и транслирования какой-то информации в массы, она волнует всех. И, видимо, именно поэтому сегодня здесь были самые активные люди. Это говорит о том, что они работают над повышением своего уровня профессионализма, компетентности в выбранной сфере деятельности. Почему мы пригласили блогера, учитывая то, что сегодня мы обучаем информационных работников, мы учли, что и они в своей деятельности должны использовать различные социальные сети, использовать различные аккаунты. И сегодня Рейна им подробно объяснила, какой должна быть стратегия в социальных сетях, как привлекать людей, как сделать так, чтобы людям было интересно. Семинар получился насыщенным и интересным. Благодаря выступающим представители профсоюзного сообщества узнали для себя много нового и полезного, что непременно позитивно скажется на их работе. Сохраняется ли льгота по компенсации за оплату коммунальных услуг за педагогическим работником сельской местности, который был уволен в связи с сокращением штатов? В соответствии с положением о порядке предоставления мер социальной поддержки педагогическим работникам, утвержденное постановлением правительства Чеченской Республики за номером 235 от 29 декабря 2012 года, на ежемесячную денежную компенсацию в качестве меры социальной поддержки на оплату жилых помещений, отопления и освещения имеют право педагогические работники, проживающие и работающие в сельской местности, а также вышедшие на пенсию, общий стаж преподавательской работы у которых не менее 10 лет. Исходя из вышеизложенного, следует, что за работниками, который был уволен в связи с сокращением штатов, право на данную меру социальной поддержки не сохраняется. Правда ли, что с 1 сентября 2018 года заработная плата учителей увеличилась? 7 августа текущего года правительство Чеченской Республики своим постановлением за номер 167 внесло изменения в положение об оплате труда работников образовательных организаций, которое вступает в силу 1 сентября 2018 года. В новой редакции минимальные оклады всех групп должностей повысились. К примеру, оклад учителя с 9400 рублей вырос до 12420 рублей. У воспитателя с 9095 рублей до 12115 рублей. Соответственно, с повышением окладов должна повыситься и заработная плата в целом, так как все доплаты компенсационного и стимулирующего характера складываются от должностного оклада. Помимо повышения окладов, в положении предусмотрен новый пункт 79.1, в соответствии с которым за выполнение функций классного руководителя устанавливается ежемесячное денежное вознаграждение в размере 1000 рублей. Данное вознаграждение выплачивается при одновременном сохранении надбавок и доплат за классное руководство. Также пункт 82 положения дополнен под пунктом 14, который предусматривает 10% доплату к должностному окладу за наставничество в качестве выплаты компенсационного характера. Обязателен ли коллективный договор в учреждении?
Ни один нормативно-правовой акт не обязывает работодателя иметь на предприятии коллективный договор. Однако ответ на вопрос, коллективный договор обязателен или нет, меняется, если работники в лице профсоюзной организации изъявили желание о необходимости подписания коллективного договора. С момента получения такого уведомления у работодателя уже возникает обязанность по заключению коллективного договора. И если в этом случае будет установлен факт необоснованного уклонения от заключения коллективного договора со стороны работодателя, то он может быть привлечен к административной ответственности. Как показывает практика, инициатива по заключению и принятию коллективного договора, как правило, исходит от работников. Однако с предложением о его заключении может и выступить работодатель. В этом случае, вопреки желанию работников, обязать их участвовать в переговорах невозможно. Шаройский район – край удивительных контрастов, свободолюбивых, добродушных и трудолюбивых людей. Чтобы добраться до необычайно живописных мест самой южной точки Чеченской Республики, нужно преодолеть серпантины горных дорог, проехать мимо нависающих скал вдоль реки Шаро-Аргун. Шарой, въезжая в это прекрасное место, мысленно переносишься в те далекие времена, о которых рассказывали дедушки и бабушки. Маленькие домики, величественные горы, древние башни. Каждый житель предан этой благодатной земле. Лейла Муцагова, в отличие от остальных учителей, пришла в школу не после учебы в институте, а намного позже. Окончив нефтяной технический колледж, устроившись на работу в промышленное предприятие, проработав там несколько лет, она все же решилась осуществить свою давнюю мечту – поступить в Чечено-Ингушский педагогический институт. С детства она видела себя в роли учительницы и ни разу не пожалела, что сменила промышленность на педагогику. Здравствуйте. Садитесь. Подготовились к уроку русского языка. Открывайте свои учебники, тетради. Домашние задания все выполнили? Были ли проблемы с упражнениями? Правила выучили? Да. Что изучает фонетика? Кто знает? Фонетика изучает звуки. Большая трепетная любовь к ученикам и самой профессии педагога – вот, пожалуй, главный секрет того, что эта работа по сегодняшний день остается любимой для нашей героини. Любила своих учителей, и, видимо, вот мои учителя и привили мне эту любовь к школе, к детям. Вот. Все время мечтала проверять тетради, заполнять дневники вот детям, все. И в конце концов моя эта мечта осуществилась. Я очень люблю детишек, я очень стараюсь дать им те знания, которые у меня есть, приобретенные мною знания. Рассказать, объяснить, вдохновить педагог должен найти общий язык с каждым учеником. Лейлу Мусагову любят не только за профессиональные навыки, но и за ее человеческое отношение к каждому ребенку. Лейла Муцагова работает у нас с 2003 года учителем начальных классов. Она всю свою душу и любовь вкладывает в эту работу. 17 лет, можно сказать, уже работает с детьми в этом районе. Нам повезло с этим учителем. За добросовестный многолетний труд и высокий профессионализм Лейла награждена почетными грамотами главы правительства Чеченской Республики. Также она является почетным работником сферы образования Российской Федерации. Мне нужно больше доказать себе, в первую очередь, что я достойна этого звания. Больше прилагаю усердие в работе. Занимаюсь дополнительно с детьми. У меня, правда, дети все хорошо учатся. Не сказать, что отличники, но хорошо учатся, но я с ними еще и дополнительно занимаюсь. Как-то меня стимулирует это. Это было, конечно, очень почетно. Это для меня самая высшая награда, за что я благодарна своему руководству, что они представили меня. Даже когда закончились уроки, наша героиня не спешит домой. Нужно подготовиться на следующий день. Работа, уют и порядок в доме, воспитание детей. Как и каждая чеченка, она старается во всем успевать. Чеченские женщины, это, мы знаем, являются символом мудрости, душевной щедрости, образцом высокого трудолюбия и терпения.
Наши женщины испытали все, но тем не менее не потеряли свой статус, какой должна быть именно чеченская женщина, войнахская женщина, женщина-горянка. Вот так размеренно, но в то же время интересно проходит жизнь в селе. Каждый занят своим делом. Скромность и великодушие, стойкость перед любыми жизненными невзгодами. Эти качества всегда были присущи чеченке. И сегодня она совершает незримый подвиг. С их участием создается весомая доля материальных и духовных ценностей. По сложившейся в Райсовете профсоюза образования доброй традиции каждый месяц проводить информационно-деловые встречи профсоюзных активистов с представителями органов власти, известными деятелями науки, литературы и искусства, в сентябре в Доме профсоюзов состоялась встреча с известными исполнителями и композиторами, народным артистом Чеченской Республики, Республики Ингушетия и народным артистом Российской Федерации Рамзаном Паскаевым и народной артисткой ЧССР Тамарой Дадашевой. Гостей поприветствовал, пожелал удачи и творческих успехов председатель Республиканской организации профсоюза образования Хизер Герзелиев. Он отметил, что такое общение помогает людям консолидироваться, ближе познакомиться и побольше узнать друг о друге. Мы с вами видели его всегда на сцене, всегда видели, так сказать, вот с инструментом, а вот такого живого общения у нас с вами, наверное, не было. И по прошлой просьбе, по просьбе многих наших активистов, просто хотели пообщаться с Рамзаном, услышать его голос, вот, послушать его, так сказать, новые песни, если есть, вот, чтобы он рассказал у нас об искусстве, как развивается вот, музыкальное искусство, как развивается инструментальное искусство. Вот чаще бы мы, если проводили бы вот такие мероприятия, общение, оно всегда помогает нам консолидироваться друг с другом. Это прекрасно. С 1962 года я начал. Я-то начал еще с 8 лет играть. С 9 лет я уже играл. По приемнику тогда у нас передачи бывали в Казахстане. Войдолшхайна, Войнмаха было положение. Трудноватое было. Все собирались 15-20 минут с Казахстана передачи ходят. Тогда Хамхоев, Мария Майдамирова. Просто мы восхищались, потому что у нас Ишхилар Дакирдир, Сузабача, Омар Димаев, мой учитель, да, Сунгештуэр. Вот. И вот оттуда пошло вот, и поехала мой фанатизм. Взял верх над моей волей, силой, что я уже не мог уйти вообще в другую сферу. Рамзан Паскаев – прекрасный исполнитель чеченских народных мелодий, виртуозно владеющий игрой на гармонике, кудесник в своем деле. Имя его широко известно не только в республике, но и далеко за ее пределами. Он участник многих региональных и российских конкурсов, автор нескольких музыкальных альбомов. Не менее известна своими исполнительскими дарованиями и Тамара Дадашева. Поделился с участниками встречи Хизер Магомедович. С малых лет она вышла на сцену, исполняла эстрадные народные песни. Давно мы хотели, Тамара и Рамзан, с вами встретиться, поскольку вы, все-таки мы, наше поколение, как раз, когда вы сказали, это то поколение, которое как раз, так сказать, бегало за вами, вот, ваши песни исполняли. То есть мы, так сказать, были, так сказать, с вами и широко вас поддерживали, очень любили вас и сейчас любим. Гости, в свою очередь, поделились рассказами о путях своего творческого становления. Вспомнили о певцах, композиторах, у которых учились искусству исполнения. В жизни всякое бывало, и хорошего, и плохого.
много было, стелили мне дорогу цветами, признаниями, что я одна из лучших певиц. Кто-то меня не понимал, многие поддерживали, но самое главное, это была моя песня, которая меня возвышала до небес, и люди, которые любили меня. Под мою песню влюблялись, под мою песню в парках гуляли, под мою песню делали свадьбы. В ее репертуаре много чеченских старинных песен, тех, которые некогда звучали в исполнении Марьям Айдемировой, Жансари Шамилевой и других. В ее исполнении звучат и современные песни, которые с восторгом воспринимаются слушателями. Она стала любимицей публики нескольких поколений. От сегодняшней встречи у меня впечатления положительные, позитивные. Конечно, такие встречи, они должны быть в нашей республике, особенно с профсоюзами. Все были очень, мне кажется, тоже довольны осталась публика, которая сегодня была перед нами. Вот, поэтому хочу пожелать, чтобы побольше мы общались, чтобы с нами тоже дружили. И от этих встреч, я думаю, многие тоже зарядятся. Заряд будет хороший. Ну, много полезного было. Мы-то общались, вы знаете, говорили обо всем, не только о нашем творчестве, но и о жизни нашей, жизни в республике. Профсоюзы — это те организации, которые помогают вообще жить, и мало того, они еще следят, как живут граждане нашей республики. Поэтому мы, когда были юные, молодые, мы очень часто встречались с членами профсоюза, у нас были какие-то благотворительные тоже мероприятия, мы выезжали. В завершении встречи прозвучало несколько музыкальных произведений в исполнении Рамзана Паскаева, а Тамара Дадашева порадовала участников встречи полюбившимися всем песнями. Профсоюзы, они были самые главные. Это все, конец всем. Да, все такое было в жизни. Да, Цандела, конечно, я вас уважаю. Шуда хряма сери ирстоил, ирсо хестилшу, ирси дехилшу, ирсо хусмуш юзгилшу, мерз хулилшу дахар, ирс дешнуш Иса Махмуда, мухамса. Sun